Путін взявся перекривати інфополе даними щодо українського контрнаступу. Можно ли сказать, что украинское контрнаступление захлебнулось, и нам удалось нейтрализовать наступательный потенциал киевского режима? Нет, сейчас нужно резко переключиться с одной темы на другую. Загалом присвятив темі 3 хвилини і 20 секунд. Це якщо враховувати і запитання підставного журналіста. Ну, что могу сказать? Во-первых, можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии. Просування на 3 напрямках з боку Збройних сил України не згадував. Напевно, пропустив ранкові зведення Інституту вивчення війни і британської розвідки. Ни на одном из участков противник успеха не имел. А коли справа дійшла до конкретики, тобто до цифр, зламався. Переконався на традиційне нервове покашлювання. Мы наблюдаем значительные потери войск украинского режима. Ну, известно, что при наступательных операциях потеря примерно 3 к 1. Это такая классика. Но в данном случае это значительно превышает вот эти классические показатели. Я сейчас не буду воспроизводить эти цифры. А чому? Якраз вартувало б? Я сейчас не буду воспроизводить эти цифры. 214 660 російських військових. До речі, покращити статистику Генштабу Збройних сил України пропонує добре відомий експерт із Данських Черепах, а за сумісництвом депутат Журавльов. Спосіб неоригінальний – доплюсувати втрати росіян до зведення радить у тилу. За аналогом до обласної радянської армії. Пропонує повернути військово-польові суди, з відмашки яких і утилізовуватимуть дезертирів. Мы все равно к этому придем. Все равно придем, понимаете? Военно-полевым судам и тех, кто своими действиями повлек за собой смерти многих других. Вот сейчас происходит, знаете, термин такой, сочинцы. Самовольное оставление части называется. Так вот, это не дезертиры вроде как. Они прекрасно понимают, что если они убежали, их там будут искать, и там хороший срок им светит. Они никуда не убегают, они просто самовольно оставили часть, и там никуда не пропадают, звонят, там, не выполняют, естественно, распоряжение командира, вообще ничего не делают. За них несут службу их фактически товарищи, понимаете? В том числе и защищая на передовой. Военно-полевой суд к стенке. Вот что должно быть. Да можно как хотите к этому относиться. Звісно, прогрес. Хоча б десь російські суди працюватимуть перед стратою. К стенке.